Представляем вашему вниманию очередной электрический питбайк Deller 850240 на основе питбайка Zoom PM125 с двигателем внутреннего сгорания. Вместо 125-кубового двигателя установлен электромотор с номинальной мощностью 2 кВт, литиевая батарея 72 вольт 40 ампер-часов, спортивный контроллер с 4 режимами работы – минимальный, средний, максимальный и спорт-режим. Нами был разработан и изготовлен подрамник, усиливающий раму, удерживающий и защищающий батарею. Также разработаны и установлены фирменные крышки Deller, которые защищают контроллер и проводку. Для получения достойных характеристик изготовили новую ведомую звезду под 428-ю цепь из высокопрочной стали, стойкой к износу. На мотоцикле установлена электронная приборная панель, полностью настроенная для данной конфигурации. На ней отображается суточный одометр с возможностью сброса на 0, часы, спидометр и общий одометр, а также индикатор заряда батареи в вольтах и в графическом виде. С правой стороны установлен пульт с электрической ручкой газа и блок кнопок управления контроллером. Красная кнопка включает и отключает питание контроллера и является кнопкой «Стоп двигатель». При удержании желтой кнопки контроллер переходит в спорт-режим и выдает максимальную мощность до того момента, пока вы не отпустите данную кнопку. С левой стороны установлен свой блок кнопок. Переключатель режимов контроллера и двигателя минимальный, средний и максимальный. Дополнительные и очень удобные возможности дает кнопка сигнала, а также кнопки заднего хода, включения и выключения света. Скорость заднего хода ограничена 5 км в час. Главная особенность в том, что комплект нашего производства устанавливается без доработок рамы. Это позволяет в любой момент вернуть бензиновый двигатель обратно. А наши крепления разработаны так, что мы можем без проблем установить двигатель мощностью 3 кВт и контроллер к нему, ничего не переделывая. Сейчас мы проводим компьютерную настройку двигателя и контроллера, позволяющую получить безопасный максимум из имеющихся режимов работы контроллера и двигателя. Также у нас подключен и настроен рекуперативный тормоз двигателем, который работает при резком отпускании ручки газа. А теперь полевые испытания. В режиме полевых испытаний была проверена управляемость питбайком, режимы скоростные и ограничение по скорости в 90 км в час, которое мы выставляли электронно. Испытания прошли успешно, и уже в ближайшее время питбайк Deller отправится к своему хозяину.